Дорогая, я вышел сегодня из дома поздно вечером, подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в портере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и финикам. Рисовала тушью в блокноте и немножко пела, развлекалась со мной, а затем сошлась с инженером-химиком. И, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях, в провинции, в метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущих теперь сплошной чередой. И я рад, что на свете есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно, с твоим телом, голосом, именем ничего бы уже больше не связано. Никто их не уничтожил. Чтоб забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум еще одна. И я эту долю прожил. Повезло и тебе, где еще, кроме разве что фотографий, ты прибудешь всегда без морщин, молода, весела, глумлива. А время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отлива.